Я сегодня слепа, как крот, проклинающий здешний мрак. И уже заболел мой рот говорить, что все в жизни так, как должно быть, как быть должно. Как разложено по местам, без кавычек, предлогов, но, как задумал Всевышний сам. Солнце светит, листва шуршит, пешеходы спешат в метро, заболевший так хочет жить, как уже не хотел давно. Возле булочной пес лежит, он ничей. Не его вина, что он тоже хотел бы жить, как породистый доберман. Календарь, ежедневник, план, список дел и покупок, срок. Нужно все уложить в чемодан, не забыть свое счастье, чтоб. Вот таксист, светофор и столб в отражении больших витрин. Очень сложно поверить, что каждый день он такой один, с его трепетом, спешкой дня и заторами на мосту, с его ливнями сентября, июльской жарой в поту, с ожиданием скорых встреч, с сожалениями вновь разлук, с караваном опущенных плеч и каскадом сплетенных рук. По-другому не может быть. Каждый день, каждый час он нов. Мы возможностью говорить различаем день тысячей слов, что сегодня нельзя, потом будет можно, конечно, да. А что важно и нужно днем, ночью — полная ерунда. Что ни слово, то как флажок, метка, символ, значок, печать, чтоб запомниться хорошо, непохожести различать. Крыша дома в лучах зари, одуванчик раскинул пух. Говори со мной, говори, даже то, что не скажешь вслух. День прошел, и я вижу, как новый жаждет открыть окно и сказать, что все в жизни так, как должно быть, как быть должно. Спасибо.